фильм «Материалистка» вчера смотрел, и там главная героиня, она матч матчмейкер. Ну, короче, что такое матчмейкер? Ну, у нас в Украине такого особо нету. Ну, это если бы, допустим, Андрей из компании Rubicon Express, допустим, захотел бы жениться в очередной раз, да, то он бы, скорее всего, обратился именно к такой женщине. То есть, что делает эта женщина? Она с ним разговаривает, да, собирает с него все данные. Сначала кто он, что он, его доход, Рост, вес, там, ага, там, рост 1,84 четыре вес 99, там, годовой доход такой-то до уплаты налогов, чем он занимается, фоточки, все, и разговаривает с ним, что ты хочешь, то есть, какую там ты идеальную женщину себе представляешь, ну, мало того, там, делает психологическое исследование, анкетирование, не то, что он говорит, а то, что он действительно хочет, а потом разговаривает вместо него с женщинами другими, которые хотят э, найти такого завидного холостяка, да, у которого э, нету детей, он не женат, у него есть свой бизнес, он там хорошо выглядит, э, хорошо относится, ну, короче, все-все-все. Как э, там в фильме было такое... Э, ты единорог, то есть такой очень редкий мужчина, который редко попадается. И, в общем, его вот такие матчмейкеры, они работают, ну, это типа что-то как HR, да, то есть, когда нанимают, допустим, чтобы найти топ-менеджера, да, такого хантинга, хантинг, хантинг, такой охота. Ну, это то же самое, то есть матчмейкер, это когда обеспеченный человек себе берет на работу, нанимая такого хантера, только хантер ему не топ-менеджер нужен, а будущая жена, допустим, и он рассказывает. А потом, да, там, это матчмейкер, там, перебирает, условно, 100 анкет, проводит 10 собеседований и из них 3 кандидатки приходят уже на собеседование то есть на свидание там к условному андрею рубикон экспресс где он уже и обязательно он после каждого свидания дает обратную связь матчмейкеру чтобы она знала там плюс минус перелет недолет подходит не подходит ну, в фильме материалистка это тоже там указано там, допустим, мужчина доволен, женщина недовольна, там, там для кого-то рост важен почему-то, или там что-то еще, или мужчине там, допустим, что-то не понравится, двух женщин, все же, не, не, не мне такие. Таких больше ко мне не присылай, а вот, такие, а вот это мне, женщина, понравилась ну, В общем, посмотрите, фильм материалистка, прикольный фильм, но нужно понимать, что главная героиня сделала все, чтобы разрушить свою жизнь, там никто не виноват, только она виновата в том, что она свою жизнь разрушила. Посмотрите, есть возможность сейчас там скачать, посмотреть фильм «Материалистка» или на английском «Материалист», то есть дословно как «Материалисты». Автобусные билеты на сайте Рубикон.